очень насыщенные Tableau мероприятия. s'inspire Мы toujours à faire всегда quelque очень ждем, chose, on когда attend Jean-Marc toujours приедет к нам votre в следующий arrivée, раз. nous sommes très ravis de vous avoir Представляем ici. интересную программу, On fait un продумываем programme мастер-классы, intéressant à встречи. Saint-Pétersbourg В этот pour раз vous мы montrer la даже ville. решили поехать не только в Санкт-Петербург, но и в Москву. Et puis cette année, on va aller aussi à Moscou. И сейчас мы с вами проведем небольшую творческую встречу с Жан-Марком. Я задам какие-то общие, интересующие, наверное, большинство из вас вопросы. Если у вас есть свои уникальные вопросы, те, которые интересуют только вас, вы обязательно их задавайте. Не стесняйтесь, Жан-Марк на все постарается ответить. После творческой встречи у нас будет демонстрация картины. Мы будем писать картину. Сейчас пока не буду говорить, какую, это будет сюрприз, Жан-Марк сам про это расскажет. И после этого, наверное, самая интересная часть программы, у нас будет лотерея, мы будем разыгрывать ту картину, которую Жан-Марк напишет сегодня. Все, я надеюсь, все, кто пришел сейчас на встречу, записались в нашу волшебную коробочку. И вот после того, как все подойдет к финалу, мы узнаем счастливчика, кто выиграет эту картину в этот раз. Итак, ну, commençons. Начинаем. Значит, я буду задавать вопрос на русском языке. Дарья – это наш переводчик. Она будет переводить Жан-Марку. И Жан-Марк, соответственно, в обратную сторону будет нам отвечать. Есть кто-нибудь, кто на французском говорит? Чуть-чуть. Очень хорошо. Будет небольшая практика, чтобы послушать живой французский язык. Ну что, приступим. Нет, давайте я дам пару слов Жан-Марку сказать, поприветствовать. Tout d'abord, je voudrais dire bonjour et bienvenue au public et puis à ceux qui sont sur Internet en ligne. Я хотела бы всех поприветствовать для начала, кто пришел. Спасибо большое, очень рад вас видеть. И тех, кто за нами сейчас наблюдает по интернету. J'espère que vous allez passer un bon moment. Надеюсь, что все прекрасно проведут этот вечер. Et que vous pourrez faire de jolies peintures par la suite. И в будущем сможете также писать прекрасные картины, вдохновившись. On va commencer avec les questions. Жан-Марк, расскажите, пожалуйста, немного о себе, о вашем творческом пути, когда вы начали рисовать и в какой именно технике. Alors, depuis tout petit, je dessine. J'ai toujours dessiné. Et un jour, j'ai montré à une personne mes dessins. Elle m'a dit que c'était très intéressant, mais elle m'a dit que ce serait mieux de peindre. Et donc, j'ai commencé la peinture en 1991 en achetant un kit de 10 tubes de peinture. Et j'ai commencé à peindre à ce moment-là. Ну, я с самого детства рисую, любила всегда рисовать. И один раз просто показал свои рисунки другим, и мне сказали, что «О, как же так, ты так прекрасно рисуешь, очень интересно, ты должен попробовать в масле писать, да, маслом». И Жан-Марк попробовал, он в 1991 году купил себе самый свой первый набор из 10 красок, начал, ну и вот как-то так его творческий путь и пошел. Втянулся. Et donc, j'ai peint pendant plusieurs années au pinceau. Et un jour, j'ai pris un couteau que j'avais dans ma boîte et j'ai peint 2-3 fleurs. Et j'ai trouvé que la lumière est apparue quand j'ai peint au couteau. Et à partir de ce moment-là, j'ai peint toutes mes toiles au couteau. И, много лет писал кистями, собственно, как все, наверное, большинство из нас. Но однажды он попробовал пару цветочков буквально на холсте нарисовать мастихином. И ему показалось, что настолько заметна разница, свет совсем по-другому падает. И решил вот попробовать писать чисто мастихином. И действительно стал фанатом такой техники мастихином. Et puis, grâce à Internet, la diffusion de mes peintures est internationale maintenant. Ну и благодаря интернету, собственно, теперь все его картины можно найти по всему миру. Je travaille donc aussi avec une agence de licence à Londres, en Angleterre, qui diffuse, qui vend le droit des images à des dizaines d'entreprises à travers le monde pour faire des calendriers, des puzzles, des carrelages murales, toutes sortes de reproductions. Он работает с одной английской компанией, и она уже распродает вот про авторские права другим, там, десятку компаний по всему миру, и делают пазлы, там даже плитки иногда на стене, то есть какие-то такие вот композиции, не только картины используются. Следующий вопрос.
Откуда вы берете свое вдохновение? Ведь ваши краски такие яркие, солнечные, жизнерадостные. D'où vient votre inspiration? Parce que vos couleurs sont très vives et toujours très joyeuses. Donc, d'où vient cette inspiration? Cette inspiration-là, c'est surtout que j'ai toujours envie de représenter l'été. même si j'aime la neige, si j'aime l'hiver, je veux représenter l'été, la chaleur de l'été. Et c'est pour ça que je peins avec ces couleurs-là, ces contrastes forts, des couleurs parfois pures et ce qui donne des contrastes chaleureux. Я люблю показывать лето, показывать тепло и жару, хотя мне очень нравится при этом и снег, и холод, очень понравился. Тем не менее, все-таки на картинах хочется видеть что-то очень теплое, и вот эти яркие цвета, они всегда контрастные, иногда он использует даже чистые цвета, ничем не смешивая их, так становится все еще ярче, так что вот это так приятно. Какие ваши самые любимые сюжеты? Quels sont vos sujets favoris? J'aime les champs fleuris. Les champs fleuris. Поля с цветами, Donc ça конечно же. englobe les champs de lavande, Сюда включаются, собственно, и лавандовые поля, coquelicots, tournesols, маки, mais aussi подсолнухи, les campagnes avec des petites fleurs sauvages, les такие jardins. клумбы дикие, там сады Прованса. Les jardins fleuris. Et quand je Цветущие peins un сады. paysage, je rajoute toujours des fleurs, toujours. Всегда, Ou de когда la я пишу couleur. пейзаж, всегда много-много цветов, чтобы было больше цвета. Et s'il n'y a pas de fleurs, il y a beaucoup de couleurs. И даже если нет цветов, то обязательно будет тогда даже вот деревья разных цветов, то есть обязательно должно быть много разных оттенков. Ваши картины, вы их пишете на пленэре или все-таки в студии? Vous peignez en plein air ou dans un studio Je préfère quand même peindre à l'intérieur. Pourquoi? Il y a plus de liberté, on peut poser son matériel, on peut revenir sur sa peinture 2 heures après. C'est pas un problème, il n'y a pas de contrainte de temps. J'aime pas peindre précipitamment, trop vite. J'aime bien peindre, prendre mon temps, chez moi. Чаще всего все-таки пишу дома, у себя или где-то в помещении, потому что так чувствую себя намного свободнее. Не люблю торопиться, все-таки на пленэре надо там закончить поскорее, вот, а я люблю не торопясь, дома у себя можно там положить всегда мастихин, отойти, посмотреть издалека, подождать, так пооценивать свою работу, что-то добавить, так намного комфортнее. Да, добавлю еще, и солнце падает всегда по-разному, да, пока ты пишешь, солнце восходит, в зените уходит, а тут дома всегда все хорошо. А готовите ли вы, вот этот сюжет, который у вас есть в голове, вы его откуда берете? Вы его фотографируете или вы его придумываете, а потом идете с этим сюжетом в студию? Как это все происходит? Donc les sujets de vos tableaux, vous les prenez où? Donc comment? C'est la vraie nature, donc les vrais paysages où vous les imaginez? Il y a un peu de tout. Alors il y a des paysages qui sont composés. Alors je prends une maison qui existe, un paysage qui n'existe pas, ou d'après une photo pour rester fidèle, comme les calanques par exemple, ou alors c'est complètement imaginé. Ну, иногда это частично выдуманные, частично реальные пейзажи, то есть, например, какой-то домик один, он может быть реальный, и все остальное там додумано. Каланки, вот в частности, да, это вот где горы и море, они чаще всего тоже реальные, либо с фотографии, либо как-то запоминает Жан-Марк, вот, но некоторые работы вообще полностью из воображения идут, придуманы. Хорошее воображение у Жан-Марка. Да. В каких странах можно увидеть ваши картины в оригинале? Dans quel pays est-ce qu'on peut trouver vos tableaux en original? Déjà, c'est dans le domaine privé, c'est pas dans le domaine public. Donc, justement, avant de venir, j'avais jamais fait le compte. J'ai compté, j'ai envoyé des peintures dans 19 pays dans le monde. В основном все в частных коллекциях, до этого как-то никогда не приходилось считать, а тут перед приездом в Россию решил посчитать, и, в общем, в 19 разных странах мира уже находятся картины Жан-Марка. Alors, il y en a en Europe, en В France forcément, Европе, во Франции, конечно, Belgique, в Бельгии, Angleterre, в Англии, Danemark, в Дании, Allemagne, в Германии, Espagne, в Italie, Испании, Италии, États-Unis, в Соединенных Штатах, Canada, в Канаде, Mexique, в Мексике, Russie, в России, Corse, Ukraine, на Ukraine, Украине, euh, в Japon, Японии есть, Afrique du Sud в Южной Африке. et encore d'autres, mais je me Ну souviens и в plus других de странах, tête. то есть все не удержать в голове.
А сейчас родился вопрос, а есть ли какие-то предпочтения у разных стран? Например, вот в Японии нравятся одни сюжеты, а в Америке другие. Est-ce qu'il y a des préférences en fonction des pays? Par exemple, les Japonais, ils aiment tel paysage, les Américains, ils aiment tel Ouais. paysage. Les Américains veulent toujours très très grand. Да, есть такой, американцы, например, обожают громадные картины, большие полотна, все большое. Et donc, c'est un peu compliqué pour expédier les peintures. Donc, je peins sur des toiles non tendues, roulées, que j'expédie après. И поэтому немного сложно их потом перевозить. И поэтому Жан-Марк пишет на холстах не закрепленных, не натянутых, которые можно свернуть и отправить вот в свернутом виде, собственно, в Америку, например. Et les Russes aiment bien les champs de lavande. А вот русские любят лавандовые поля. Ваши творческие планы. Donc vos projets artistiques, qu'est-ce que vous avez prévu pour la continuation de peinture? C'est toujours un peu dans la même continuité, c'est toujours des paysages. Peut-être même que je vais reproduire un des paysages que j'ai fait ici pendant ma masterclass, mais sur une grande toile. Et travailler toujours avec Michael John Licensing à Londres. J'envoie régulièrement des peintures pour faire de plus en plus de reproductions à travers le monde. Ну, примерно планирую остаться в той же связи, то есть те же самые свои любимые пейзажи. Скорее всего, вот мы написали много картин во время мастер-классов, и какой-то из этих сюжетов я у себя дома попробую написать еще раз на более большом холсте, более детально прописать. Ну и собираюсь также продолжать вот сотрудничать с английской компанией, им отправлять все новые сюжеты, они делают там уже дальше разные репродукции, используют их для разных целей. В общем-то, тоже даже тот же путь останется примерно. Хорошо. Когда в следующий раз мы будем рады видеть вас в России? Quand pour la prochaine fois vous venez en Russie? Peut-être en octobre. Возможно, в октябре приедет Жан-Марк. Мы будем очень рады. On sera très ravis de vous voir Merci. en octobre, encore une fois. И еще два вопроса от нашей студии, если вы позволите. Какие ваши любимые художники, может быть, не прям конкретные имена, а направления, которые вас вдохновляют, направления в живописи? Donc, quels sont vos peintres favoris? Peut-être si ce ne sont pas des personnes concrètes, des courants en général. Donc, qu'est-ce que vous préférez? J'aime déjà beaucoup de peintres impressionnistes. Конечно, Pourquoi? любит художников импрессионистов. Pour leurs couleurs aussi За très, их très цвета, positives, très gaies. такие позитивные, веселые. Et les peintres réalistes, hyper réalistes pour la technique et puis pour le rendu des peintures. И также он любит художников-реалистов за их технику в первую очередь, то есть как технически выполнены работы. А какую картину мы будем писать сегодня? Quel tableau allons-nous créer aujourd'hui? И почему мы выбрали именно ее? Et pourquoi on a choisi ce tableau-là? Alors, aujourd'hui, on va faire un paysage assez simple, un paysage de mer avec une vague, mais techniquement, avec la peinture du couteau, assez complexe. Сегодня мы будем делать достаточно простую по сюжету картину, то есть это будет море с волной, но тем не менее вот с технической точки зрения, как раз таки, поскольку мы пишем мастихином, это очень непростая техника, то есть мастихином волну писать не так уж просто, будет интересно. Et c'est technique parce qu'au pinceau, on arrive à peindre, puisque les poils du pinceau sont très souples, tandis qu'au couteau, la lame est très rigide, et donc il faut vraiment avoir la technique pour donner le mouvement de la nature. То есть кистью, по сути, писать море проще, потому что у него более мягкий все-таки ворс, и это легче. А вот мастихин-то у нас не гнется, да, и нужно именно знать, как технически, какие движения делать, чтобы получилось натурально, естественно. Вот. Да, я подтверждаю, это не просто. Да, Елена знает. Почему мы выбрали этот сюжет? Pourquoi on a choisi ce sujet-là? Justement, pour changer un petit peu des paysages fleuris. Чтобы немного привнести разнообразие в цветочные поля, добавить что-то еще Et pour новое. montrer qu'avec le couteau, on peut quasiment tout peindre. И показать также, что все-таки мастихином можно нарисовать все, что угодно, надо не бояться. Мерси, Жан-Марк. Спасибо. Дорогие друзья, я свои вопросы задала, общие. Теперь я надеюсь, что у вас тоже есть вопросы. Я готова передать микрофон, чтобы и зрители, которые нас смотрят в онлайне, тоже вас могли услышать. Кто первый?
горит желание. Скажите, пожалуйста, сколько времени у вас уходит на работу, когда вы не мастер-класс делаете, а дома как бы для души делаете? Какое время тратите на картину? Dites-nous combien du temps vous mettez pour faire un vrai tableau, en vraie toile, parce que pour les masterclass c'est plus court, donc Oui. combien de temps à peu près pour faire le tableau? Ça dépend de la taille et du sujet, mais c'est entre 12 et 25 heures. Ну, зависит, конечно, немного от сюжета и от размера холста, но где-то между 12 и 25 часами, то есть вот так вот где-то на одну картину. C'est pour ça que les sujets sont plus détaillés que pendant les masterclass. Конечно, дома у него на картине больше деталей, всегда для мастер-класса это что-то попроще немножечко, вот, а дома можно развернуться. Почему вы выбрали именно рисование, а не какое-нибудь другое занятие? Pourquoi vous avez choisi cette profession de peintre et pas une autre profession, une autre occupation? Pourquoi? Parce que depuis tout petit, je dessine, et puis ça a été la continuité. Et j'ai découvert par hasard la peinture, et j'ai trouvé ça exceptionnel. Et j'ai continué à peindre comme ça, parce qu'au début c'était une passion, et ça l'est toujours, même si aujourd'hui c'est un peu plus профессионально. Ну, он с самого детства вот очень любил рисовать, и как-то действительно в жизни зачем отказываться от того, что было настоящей страстью, действительно он очень-очень любил и продолжил, и сейчас, несмотря на то, что это уже стало больше профессией, все равно это остается тем делом, которое он очень любит и которое ему доставляет огромное удовольствие, поэтому такой вот выбор. Это просто счастье, когда ты Да. можешь работать с тем, да, что и приносит тебе наслаждаться. удовольствие. А скажите, пожалуйста, вы получали классическое образование художественное? Или их сами тут самоучка? Я не поняла из рассказа. Est-ce que vous avez est-ce que vous avez eu l'éducation dans l'Académie des Beaux-Arts ou vous avez appris à peindre vous-même? J'ai appris à peindre moi-même parce que je ne sais pas si ici en Russie c'est pareil, mais chez nous en France c'est très scolaire. Il faut arriver en septembre et finir en juin. Et à chaque fois que je suis allé à l'école de Beaux-Arts, je suis arrivé en octobre ou en janvier, et c'était jamais la bonne période. Donc, comme c'était jamais la bonne période, j'ai décidé d'apprendre moi-même, et voilà. Ну, он сам учился живописи. Дело в том, что, ну, как и у нас, наверное, школа живописи, ну, все там четко. Учебный год начинается в сентябре, заканчивается в июне. И Жан-Марк все время, когда решал, что надо бы, может, пойти в школу живописи, все время он приходил в октябре, в январе, и, в общем, не вовремя, и не попадал. Ну, и решил, в конце концов, сам научиться. C'est magnifique que vous avez appris comme ça vous-même. J'ai mis plus de temps à apprendre par moi-même que si j'avais appris à l'école, mais quand même. ça me donne plus de liberté parce que j'ai pas les contraintes académiques. Ну, у него, конечно, больше это времени заняло, чем если бы он в школе получал образование, да, в академии. Но, тем не менее, зато так он чувствует себя свободнее, потому что у него нет вот этих вот академических, да, подходов к живописи. Свобода. Oui, c'est unique. Votre talent Peut-être, est unique. je sais pas. Талант уник. Еще кто-нибудь? Да. Скажите, пожалуйста, чаще вы пишете работы по впечатлениям, по памяти, по наброскам, по фотографии, или часто сюжет скомпилированный из разных сюжетов, из того, что вы видели, предметов? Donc, il y a un peu la même question. Si vous faites des tableaux imaginés ou sur des sujets réels, des photos, C'est exactement ça, il y a les deux. Mais on peut considérer qu'il y a la moitié d'imaginé et la moitié de réel ou de composition. Ну, то есть где-то половинка напополам. Половина сюжетов это частично выдуманные, частично могут быть реальные какие-то объекты, дома, там реальный пейзаж, а часть работ полностью вымышленная, то есть полностью вот он из головы пишет. А бывает так, Да. что вы пишете картину, и она вам вот не нравится, что-то не нравится, и что вы делаете с такой картиной, если такие бывают? Est-ce que des fois, quand vous peignez, vous voyez que votre tableau ne vous plaît pas du tout, donc qu'est-ce que vous faites s'il arrive des jours comme ça, qu'est-ce que vous faites avec ce tableau-là? Alors, ça arrive régulièrement. Il y a des tableaux, pas complètement le tableau, mais une partie du tableau qui ne me plaît pas.
je gratte, j'attends le lendemain et je recommence. Мгм. Да, очень даже, вполне можно сказать, регулярно такое происходит. Часто бывает, что какая-то часть картины, вот кусок не нравится, тогда он его, собственно, соскребает, это можно мастихином сделать, и ждет там день, на следующий день начинает заново, и все хорошо. Лучше начать заново. Скажите, пожалуйста, может быть, известны ли или знакомы ли вам художники, которые живут, не знаю, может быть, в России, может быть, в Европе или в Америке, которые пишут в похожей манере, как вы, может быть, повторяют вас? Ну, лично знакомы ли вы с их творчеством? Какие-то последователи? Est-ce que vous connaissez en vrai des peintres, peut-être en Europe, en Amérique, qui font à peu près de la même manière la peinture, donc qui sont pareils à vous, peut-être vous les connaissez en personne? Certains, en France, oui, il y en a. Aux États-Unis, un que vous devez connaître, Léonid Afremov. C'est pas les mêmes couleurs, mais c'est un peu la même technique. C'est un peu la technique au couteau. Et on se retrouve un petit peu dans la peinture du paysage, même si les couleurs sont différentes, si la technique et le style est différent, on se retrouve tous un peu... Леонид Afremov. Афремов. Ну, есть такие художники, во-первых, во Франции, вот, ну, он их лично не знает, и в Америке, вот он знаком с Леонидом Афремовым. Вот, и это примерно у него та же техника, тоже такие очень яркие цвета, не близки друг к другу. Афремов, он сам как бы пришел к этому, увидев картину художника Жан-Марка. Et c'est Afremov qui a recopié. Сложно сказать, они начинали практически Non. Deux chemins différents. Да, не, у них вот разные пути, они как-то каждый по-своему сам начинал, искал свой путь. Moi, j'essaie de ne pas recopier parce que je veux, même quand on me commande une peinture que j'ai déjà faite, je ne recopie jamais, hormis là parce que c'est masterclass, c'est différent, mais je ne recopie jamais, je fais toujours des différents ou des nuances, il y a toujours deux peintures différentes. Я вообще не люблю копировать, вот даже когда у меня бывает, что заказы, надо похожую картину, все равно я немного ее изменю, добавлю какие-то новые нюансы, потому что, ну, не очень люблю там. Это для мастер-классов приходится, все-таки мы одно и то же пишем, а сам дома всегда что-то новое придумываю. А когда вы работаете, для вас важно настроение, чтобы было там, допустим, солнечная погода, хорошо на душе, или вы в любой абсолютно день можете с любым настроением подойти к холсту? Est-ce que pour vous c'est important d'être de bonne humeur pour créer le tableau? Donc est-ce que c'est important? Vous pouvez créer dans tous les cas, dans toutes les conditions comme ça, ou quand même c'est important du soleil à l'extérieur? Non, parce que il y a certaines peintures très positives que j'ai peintes. Et pourtant, j'avais pas la tête très joyeuse, j'étais pas vraiment dans des bonnes conditions, j'ai réussi. Et après, quand je vois la peinture, je trouve qu'elle est très positive et pourtant, j'étais pas joyeux ce jour-là. Au contraire, ça aide. Peut-être. На самом деле нет, действительно может писать в любом настроении, очень много у него есть картин позитивных, таких ярких, которые были написаны, в общем, достаточно тяжелым сердцем и какие-то такие нелегкие периоды в жизни, и часто вот он смотрит на картину и понимает, что она сама получилась такая яркая, веселая, а, собственно, ему самому было, может, не так весело, когда он ее писал. Peut-être c'est la thérapie de couleur. Oui, peut-être. Да, в какой-то степени, возможно. Couleur-thérapie, ça existe. Существуют такие терапии, так что возможно. А еще в каких странах вы мастер-классы даете? Куда еще приезжаете вот на такие творческие встречи? Est-ce qu'il y a d'autres pays où vous venez donner des masterclass, faire des cours comme ça? Pour la première fois, non. Dans d'autres pays, on m'a demandé en Bulgarie, mais pour l'instant, rien n'est fait. J'ai organisé pour la première fois cette année une masterclass en France, chez moi. Et donc, celles qui sont venues, elles étaient russes et ukrainiennes. Ну, пока нет, то есть только в России. Его еще позвали в Болгарию, но еще там ничего не готово, в общем, не точно. И недавно совсем он первый раз попробовал организовать мастер-классы у себя во Франции, и в результате приехали русские и украинцы. Все те же. Et c'est quand même plus simple de déplacer une personne que tout un groupe chez moi. И поэтому легче ему самому приехать, чем всех к нему вести. Уже. Мы с радостью на мастер-класс к вам. Так что ж вы в выходные-то не приехали? Я имею в виду туда.
Да. Вас запишем. Ah, elle prendra du plaisir à venir chez vous, peindre aussi, peut-être un jour. Alors, je vais faire de tout petits groupes, mais voilà. Ну, c'est- маленькими группами вообще можно. Так. Может быть, начнем рисовать? On commence à peindre, quand Ok. même. Quand même. Давайте скажем пару слов про сюжет, композицию, про краски, которые мы используем, да, и про мастихины. Mhm. Et on va parler un tout petit peu du sujet, des couleurs, oui, de couteaux, donc un peu la technique, la composition, donc de général. Donc, D'abord. déjà, je vais commencer par les couteaux. Chez moi, j'utilise 2 couteaux. Дома я J'en использую utilise два мастихина, d'autres, mais определенные. moins souvent. Mais Другие тоже бывают использую, но вот эти чаще всего два. le plus fréquent, ce sont ces deux-là. Вот эти два. C'est pas la marque qu'il faut regarder, c'est la taille, la И forme. важно не марка, а именно форма, то есть длина кончика и форма кончика. Donc, ces 2 couteaux-là. Et, То есть два мастихина. et la palette, chez moi, c'est quelque chose de particulier parce que je suis allé dans un magasin de bricolage et j'ai demandé un échantillon de carrelage. Donc, j'ai un carrelage de 40 par 40 cm, très lisse, de couleur claire, que je peux nettoyer facilement et que j'utilise depuis des années. Мгм. У него очень необычная всегда палитра. Он однажды пошел в строительный магазин и попросил себе образец плитки. И, собственно, использует он до сих пор эту плитку 40 на 40 светлого цвета, но очень гладенькая, с нее легко стирать цвета. И вот до сих пор она его палитрой является. Mais c'est la meilleure palette que j'ai trouvée jusqu'à présent. И на данный момент это лучшее, что он нашел в качестве палитры. Так что это вот лучший вариант пока. Donc là, ici en Russie, il y a des marques que j'aime particulièrement travailler. Et donc il y en a 2 en fait. Il y a Ladoga У меня et есть две Masterclass. любимые марки красок. Это Ладога и Мастер-класс. Вот в России ему Я больше всего прокомментирую, нравятся эти две можно? марки. Это любимая марка для мастер-классов в России. То есть Жан-Марк ими Да. пишет с удовольствием на мастер-классах. У себя во Франции не так легко найти такие, ну, соответственно, Невскую палитру, поэтому у него там свои предпочтения. Французские, английские, немецкие краски. Et je retrouve quasiment les mêmes pigments que dans d'autres marques que l'on a en France, des marques françaises, hollandaises, américaines et autres. Ну, здесь примерно те же пигменты используются, что, собственно, и в английской, американской, английской краске, которую он дома использует, но тоже ему очень нравятся наши марки. Donc j'utilise beaucoup de blanc. Использую очень много белого. Parce que quand on peint au couteau, même si on peint finement, on consomme plus de peinture qu'au pinceau. Потому что, когда пишешь мастихином, всегда получается, что краски используются намного больше, чем если мы пишем кистями. Даже если слой очень тонкий, все равно намного больше используются краски, поэтому нужно много. Voilà, donc ça c'est pour la partie des couleurs et des Это couteaux. значит, о цветах и мастихинах. Et donc, quand je fais un schéma, enfin un dessin sur une toile, je dessine très rapidement. Pourquoi ? Parce que souvent on couvre le dessin avec la peinture et on ne retrouve plus le dessin. Donc je fais un dessin très rapide et après je compose ma peinture au fur et à mesure, directement sur la toile. Когда я делаю эскизы, они всегда очень быстрые, буквально наброски, потому что все равно чаще всего перекрывается краска, это самый эскиз, то есть он так как основа, и потом медленно, поэтапно вот я накладываю краску на холст, создаю композицию уже цветовую. Donc, une fois que j'ai fait mon dessin, pour peindre, je peins toujours donc, de l'arrière-plan vers le premier plan. И, значит, я всегда действую по одному принципу, когда пишем мастихином действуем. По этому принципу всегда идем сверху вниз, от переднего плана, наоборот, от заднего плана к переднему плану. Et du haut vers le bas. Ну, сверху вниз. C'est la règle générale. Il y a des exceptions, общее mais правило. on ne va pas entrer dans le détail. Есть, конечно, какие-то свои исключения, но не будем вдаваться в подробности. В основном вот так вот. Donc là, j'ai préparé un peu la toile. Pourquoi ? J'utilise la règle très rarement, mais là, comme on va faire un paysage de mer, je voulais avoir une ligne d'horizon assez droite, et donc j'ai fait un trait. Я немного подготовил холст. Вообще, признаюсь, я редко использую линейку, но вот исключительный случай, когда мне нужно сделать горизонт, чтобы он был ровный, а здесь у нас море, поэтому нужен был ровный горизонт, поэтому он немножечко себе наметил, чтобы была ровная линия горизонта. Вот, все остальное сейчас будем вместе делать. Donc là, je vais compléter mon dessin. Donc je prends un crayon, tout simplement.
Ici, on a déjà la ligne d'horizon avec la mer et le ciel. Так что у нас уже есть линия горизонта, сверху небо, снизу будет море. On va dessiner la montagne qui se trouve, qui plonge dans la mer. Мы бросаем здесь вот гору сбоку вдалеке, которая уходит в море. Ici, je vais dessiner la fin de la vague. Здесь вот кончик волны у нас, конец. Voilà. Воды, волны, всего. Donc très rapidement, je dessine une vague. Набрасываю вот, собственно, гребни De волны. toute façon, elle va disparaître sous la Все peinture, равно это все donc будет перекрыто краской, так что просто, чтобы потом il n'y a не pas vraiment запутаться. besoin de faire beaucoup de détails. Так что здесь совсем не обязательно как-то детально прописывать эскиз. Donc là, le dessin est terminé. Très, très rapide, très, Рисунок très уже simple. закончен, набросок вот такой вот очень быстрый, простой. На нем не останавливаемся. Donc on va commencer par faire un mélange. Donc, pour le ciel, j'utilise du bleu céruléum. Сначала сделаем первую смесь цветов. Для неба я всегда использую голубой небесный цвет или церулиум. Alors j'ai découvert le bleu céruléum Ladoga, je trouve qu'il est très très beau, très lumineux. Жан-Марку очень понравился наш вот церулиум марки Ладога, потому что он немного отличается от французского, очень светлый, красивый цвет. J'utilise aussi d'autres bleus pour faire le ciel, mais celui-ci c'est celui qui se rapproche le plus de la vraie couleur du ciel. Иногда я использую другие оттенки синего для неба, но чаще всего все-таки церулиум, потому что он ближе всего к вот натуральному оттенку, небесному, собственно. Donc le principe aussi c'est de faire des mélanges assez simples. Общий принцип всегда делать достаточно простые смеси цветов, да, то есть не сильно мудрить. 2-3 couleurs en mélange, 2-3 4 цвета. maximum. 4 максимум, больше не надо. Et plus on fait de mélanges, et plus la couleur devient subtile, mais on n'a plus cette pureté des pigments et cette lumière. Конечно, чем больше мы цветов смешиваем, тем более такой цвет, скажем так, изысканный, да, особенный, но тем не менее уже слишком много пигментов намешано, и цвет какой-то все-таки совсем уже отдаляется от своего оригинала, да, не чистый, поэтому все-таки лучше Et ce ограничиться. que je recherche, c'est justement la pureté, la lumière, le contraste. А Жан-Марку нравится именно чистота цвета, потому что так лучше видно свет, более светлые картины получаются, если мы сохраняем чистые цвета. Donc là, on va commencer le mélange. Alors, montrer un peu comment on utilise le couteau pour mélanger Сейчас les Жан-Марк peintures. покажет, как мы мастихином должны перемешивать краски, потому что здесь Là, особенный подход. sur la palette, je ne mets pas toutes les couleurs. Les couleurs, je les dépose au fur et à mesure. Жан-Марк никогда не выкладывает на палитру все цвета, потому что это мешает. И постепенно, то есть начинаем с неба, значит, вот 2 цвета неба, потом добавляем там нужные нам необходимые цвета по мере использования. Donc là, je vais prendre une partie Я de беру blanc, белого немного, ну как, достаточно много. toujours avec la partie postérieure du couteau. Всегда нужно работать мастихином только задней частью. Никогда Il n'y на a jamais de peinture sur верхней le части dessus. мы не набираем краску, всегда задняя поверхность. Теперь набираем Une там, partie de bleu церулиум. que je dépose et j'écrase la И peinture вот comme так ça. вот мы ее сначала как бы раздавливаем на палитре, вдавливаем в палитру. Вот таким образом перемешиваем. Je reprends la Набираем peinture опять и и опять j'écrase вдавливаем. à То есть chaque fois. вот такой вот принцип для смешивания. Каждый раз один и тот же. Набираем ее и вот размешиваем, вмешиваем в Et палитру. donc, l'idéal, c'est de prendre un tout petit peu de bleu et rajouter un tout petit peu de bleu pour obtenir la couleur que l'on désire. Наиболее Je будет, veux un bleu un peu plus prononcé. наиболее разумным будет сначала немножечко добавить голубого, и дальше лучше со временем еще добавить, чем сразу много и переборщить. Да? То есть легче по чуть-чуть искать нужный оттенок. Voilà. Donc, il y a plusieurs techniques avec le couteau. On peut mélanger les couleurs sur la palette et sur la toile. Есть несколько техник при живописи мастихином. Можно смешивать цвета на палитре, а можно сразу на холсте. Мы сейчас вот на палитре. Donc, une fois qu'on a mélangé sa couleur, Как только je l'étale un сделали tout petit смесь peu. цветов, немножечко ее вот по палитре так размазываем, скажем так. On l'étale un petit peu et je vais prendre comme ceci
И Je sais вот pas si так tout le monde вот, voit, oui. всем видно, да? Je penche un petit peu le couteau Вот et так вот je его prélève. наклоняем la и peinture. набираю краску. Et donc ça me fait un petit Вот как-то bourrelet так. sous le couteau. И чуть-чуть накапливается краска, да, на мастихине, вот прям видно. Toujours слой sous le толстый, couteau. густой. Но всегда на задней части. Donc là, je vais peindre une partie du ciel, pas complètement parce que je vais mettre une couleur un peu plus claire ici, parce qu'il va y avoir des nuages. Мгм. Donc Начну с неба, вот с левого уголочка, и не все небо сразу закрашиваю, потому что снизу оттенок будет светлее. je pars du haut, je descends comme ça, Начинаю сверху вот так вот, et après, légèrement, je lève légèrement le couteau et и чуть-чуть вот так вот ее, И je получается, растягиваю по холсту. Вот так вот краску. voilà. Donc moi, je peins toujours ce qui est au loin très très fin, et plus on approche et plus on met de l'épaisseur. Мгм. И в плане количества краски всегда на заднем плане, то, что вдалеке, мы пишем очень тоненьким слоем. Тут почти не видно текстуры, очень гладкий холст, да, гладко краска ложится. И чем ближе мы подходим к переднему плану, тем толще становится слой краски, такой же густой, текстурный, чтобы было видно объем. Но вначале очень тоненький слой, вот небо у нас такое тонкое. L'avantage du couteau, c'est qu'on peut superposer les couches de peinture sans les mélanger. Le secret pour ne pas les mélanger, c'est de faire la couche qui reçoit la couche du dessus la plus fine possible, après plus épaisse, et encore plus épaisse, et ainsi de suite. Мгм. Плюс живописи мастихином в том, что мы можем один цвет накладывать на другой, и при этом их не смешивать, то есть не ждать, пока краска высохнет, прямо по-сырому наложить один цвет на другой. Но для этого вот есть маленький секрет, нужно, собственно, делать первый слой, нижний, на который мы будем накладывать другой, очень-очень тонким, то есть буквально вот почти его не чувствуется, не видно, и сверху уже густой, намного более густой слой второго цвета, тогда они не смешаются, будут просто один на другом. Donc là, ce que je vais faire, je vais compléter toute cette partie du ciel avec le même bleu que je vais éclaircir avec du blanc. Тем же голубым я сейчас закрашу остальную часть неба, только чуть-чуть сделаю оттенок посветлее, да, добавлю побольше белого. Donc là, vous pouvez voir que déjà, on a déjà consommé quasiment la moitié de la peinture blanche que j'avais préparée. Видите уже, как много белого ушло, половина, да, белого всегда много нужно. Voilà, donc on écrase, on Также prend. тот же Voilà. принцип для смешивания краски. Une fois qu'on a sa couleur, И как только у нас on уже la prélève, подходящий toujours de la même цвет, manière. набираем на мастихин, C'est тем assez же самым simple, mais образом. il faut s'entraîner. Это просто, но надо потренироваться, чтобы правильно получалось это делать, иначе будет не туда краска набираться. Donc là, je mets ma couleur partout. Накладываем цвет на холстик. Et donc là, comme vous pouvez le voir, ce bleu-là, je le trouve vraiment lumineux. Il se rapproche vraiment de la couleur du ciel. Я на самом деле вот этот оттенок голубого очень люблю. Он такой светлый, уже наполнен светом и очень близок к настоящему небу. Si vous voulez faire des bleus plus intenses, il faut utiliser un bleu de cobalt. Если вам нравятся более глубокие цвета, темные, то Donc là, je pose la peinture et après, je lisse. сначала вот так вот накладываю, да, краску, а потом ее разглаживаю, растягиваю по холсту. Voilà, donc je couvre mon dessin, c'est И juste pour avoir un полностью repère. закрашиваю белое пространство. Et toujours des Небо. petits gestes circulaires comme ça, en levant légèrement le couteau. Il ne faut pas qu'il soit comme ça. Движения всегда comme ça. такие легкие, полукруглые, и причем важно, что мастихин все-таки не полностью задней поверхностью касается холста, а есть небольшой угол, да, вот не вот так вот, а чуть-чуть оставляя одно ребрышко, второе мы поднимаем, то есть не полностью он прикасается к холсту. Круговые такие движения. Donc là, on a vraiment l'impression que les nuages commencent à se former, И прям вот как будто у нас même тут s'ils ne sont pas облака encore, появляются, même да, s'ils ne sont pas поскольку encore более peints. светлый оттенок неба, даже если мы их еще не нарисовали, уже чувствуется, что здесь будут облака у нас. Et donc je descends. Так, Là, je Là, nettoie смешиваем mon couteau небо. pour убираем краску с мастихина, и для смешивания цветов вот таким вот движением.
Donc là, le ciel est peint. Вот, Je небо vais мы peindre нарисовали, закрасили. quelques nuages. Теперь добавим облака. Ouais, parfois, quand on ouvre les tubes de peinture à l'huile, il y a énormément d'huile au Иногда, début. когда открываешь первый раз масляную краску, у нее накапливается масло сверху. Не страшно, потому что убрать. Donc, normalement, quand on utilise le couteau, il faut une peinture qui ait la consistance du beurre ou du dentifrice, un peu cette consistance-là. Si c'est trop liquide, ça va pas. Важно еще, ну, все-таки для мастихина нужна достаточно плотная консистенция краски, не вот как сливочное масло или как паста. Когда слишком жидкая краска, то не получится. Bon, je vais finir quand même jusqu'à la ligne d'horizon. Сейчас чуть-чуть добавлю, чтобы доходила до горизонта краска. Donc là, Кистем. oui. Est-ce que vous utilisez l'essence de trébicine ou quelque Non, chose juste comme ça? pour nettoyer la palette. Нет, только для того, чтобы стереть цвета с палитры, а так нет. À la peinture à l'huile, on n'utilise aucun médium, aucun diluant, rien du tout. C'est la peinture comme quand elle sort du tube Avec le couteau. avec le couteau. Для мастихина никогда не используются никакие разбавители, да, там всегда чистую краску, вот как из тюбика. Donc pour faire les nuages, je prends du blanc. Hop là. Так, Un набираем. Donc on voit l'huile qui était sortie du tube. Вон видно там масло, Je которое prends un досталось. tout petit peu de jaune, Совсем чуть-чуть на кончике pas plus мастихина que желтого, ça, желтый juste pour неаполитанский. jaunir un peu le blanc. И чуть-чуть добавляем в белый, чтобы у него был желтоватый оттенок. Bon, Слегка-слегка. là, c'est pas assez jaune, mais donc j'en rajoute un Чуть-чуть peu. добавляем еще желтого. Il vaut mieux rajouter du jaune ou du bleu que de rajouter, si la peinture si le mélange est trop foncé, que de rajouter du blanc. Лучше всегда добавить меньше и потом добавить еще, On en prend un чем petit сделать peu, слишком темный jusqu'à ce оттенок. qu'on ait un mélange. Так, и добавляем желтый, пока нам вот не Интересно. понравится. Или какой-то любопытный получится оттенок такой желтоватый. Ok, donc je fais comme tout à l'heure. Так, опять же набираем вот так вот на мастихин краску, вот так же. Je prends un peu de blanc et on va faire des petites touches très rondes, И мы будем такие comme des petits moutons, des nuages. маленькие, легкие круговые движения, потому что облачка у нас тоже легкие, вот, и мы такими вот буквально мазками их набрасываем, они у нас воздушные. Et quand on peint comme ça, il faut savoir s'arrêter à temps. Si on veut trop bien faire, souvent c'est la catastrophe. И очень важно всегда уметь вовремя остановиться, потому что когда начинаешь слишком много, да, добавлять, переделывать, дальше хочется еще, станет только хуже. Надо уметь остановиться. Donc ça fait des nuages très transparents. Очень такие воздушные, легкие облачка, так получается, буквально слегка вот мы прикасаемся к холсту. Donc le fait de travailler comme ça par petites touches rondes, ça donne du naturel aux nuages. Мгм. И вот именно вот такие полукруговые, да, круговые движения позволяют придать натуральности именно облакам, не более такой формы природной. J'estompe un petit peu, voilà. Чуть-чуть еще их разглаживаем. Так вот. Убираем лишнюю краску. On va mettre un petit peu plus de blanc Да, sur la ligne здесь- d'horizon pour Здесь вот чуть-чуть беленького еще добавим поближе к линии contraster avec la горизонта, mer. чтобы потом был побольше контраст с морем. Donc là, je mélange ma couleur avec le bleu. Donc je travaille, plus on travaille, plus on mélange les couleurs. И здесь вот я специально так побольше, да, активнее работаю мастихином, чтобы смешалась у меня краска. Если мы хотим все-таки смешать два оттенка, то мы просто более сильные такие энергичные движения сделаем, и краски смешаются на холсте прямо. Voilà. Il faut toujours prendre un peu de recul aussi pour voir si c'est correct. И всегда очень важно немного отойти, посмотреть издалека на свою картину, потому что сразу она заиграет по-другому, и поймете, что добавить, что Et убрать. une chose, il ne faut pas se focaliser sur des détails au début de la toile. Мгм. Au début, И- on voit que le ciel, mais après, quand on va faire toute la peinture, c'est un ensemble. Et s'il y a des défauts dans le ciel, on les verra plus.
Мгм. И очень важно, когда только начинаете, не зацикливаться на деталях, потому что, например, вот мы пишем небо, видим, что как там что-то чуть-чуть не получилось, важно все-таки закончить, потому что когда у нас будет передний план, небо уже будет почти не видно, то есть это будет не бросаться в глаза, и очень часто не надо пугаться каких-то мелких недочетов вдалеке. Donc là, je vais peindre toujours dans la succession, c'est-à-dire que on va peindre. Normalement, il faudrait peindre cette partie de la mer, après la montagne, le bas de la mer. Mais bon, je vais peindre d'abord la montagne, et après on fera une bonne partie de la mer ici, et après ça sera le rouleau avec la transparence de la vague et les couleurs vertes. Ну, всегда действуем поочередно, да, постепенно. Вообще, в идеале сначала бы лучше, наверное, море написать, но я все-таки начну сначала гору закрашу цветом, да, потом будет море, потом мы будем делать волну и сверху потом пену. Donc là, la partie de terre que l'on voit au loin, je vais la peindre avec un bleu de Prusse. Мгм. И гора вдалеке у нас будет написано цветом, значит, берлинская лазурь сюда добавляется, такой Le bleu de темный-синий, Prusse, c'est un bleu très très foncé. очень donc, темный синий Il faut оттенок. en mettre très peu sur la palette dans ces mélanges, parce qu'on voit que Мгм. ça fonce très Его нужно rapidement. всегда совсем чуть-чуть, да, всего лишь столько, потому что он очень-очень темный, вот, и его добавляем к Et белому. ce bleu-là est tellement pigmenté que je peux prendre un autre bleu, il va couvrir le bleu de Мгм. céruleum. И вот в берлинской лазури настолько много пигмента, что можно даже еще какой-то голубой добавить, и все равно будет оттенок в первую очередь берлинской лазури виден, то есть он очень сильный цвет. Все доминирует над Alors всеми j'espère que j'en цветами. ai fait suffisamment pour faire la partie de terre, parce que comme on peut le voir, on utilise beaucoup de peinture. Надеюсь, что мне хватит вот моей смеси для горы, потому что все-таки хочется, ну, чаще всего полезно делать сразу все сочетание нужное, потому что потом добавлять цвета можно не может не получиться потом такая же смесь, поэтому лучше сразу нужное количество краски себе сделать. Donc je déborde un petit peu sur le ciel pour pas avoir cette partie blanche. Il faut vraiment couvrir cette partie-là, couvre le ciel pour éviter d'avoir du blanc entre les deux. Немного я захожу на небо, да, когда закрашиваю гору, это не страшно, чтобы лучше было видно, да, контраст, и закрасить немного вот белые вдалеке, чтобы гора более естественно выглядела, ее контуры. Bien entendu, je ne vais pas garder un bleu uni comme ça, donc je vais le contraster un petit peu. Je vais utiliser un peu de И, bleu de конечно, Prusse. неинтересно оставлять оттенок вот таким однотонным, и я добавлю прямо на холсте еще берлинской лазури чистой, да, темной, чтобы добавить нюансы цветовые, Un petit peu de световые. bleu de Prusse pur. Прямо вот внизу немножечко берлинской лазури. Теневая сторона снизу. L'avantage du couteau, c'est qu'on peut faire des lignes, des parties horizontales ou verticales, et c'est cet Еще avantage-là. мастихином очень удобно делать горизонтальные, вертикальные линии, вообще прямые линии, потому что у него есть серебро, да, и оно очень хорошо помогает нам делать линии. Серебро? Ребро. Donc il y a des couleurs qu'on ne peut pas obtenir par mélange. Le bleu de Prusse, le bleu céruleum, ce sont déjà des couleurs primaires. Donc on peut, si on n'utilise que le bleu cyan, on a toujours le même bleu et on n'arrive pas à contraster, à avoir des nuances. Некоторые оттенки синего, да и вообще некоторые оттенки невозможно получить смешиванием. Вот, например, как раз цирулиум и берлинская лазурь — это такие оттенки, которые уже первичные, то есть их невозможно получить смешивая. Вот, поэтому все-таки одним голубым, скорее всего, вы не обойдетесь, да, у себя D'où в l'intérêt палитре, d'avoir иначе будет очень однообразно. plusieurs bleus, plusieurs bleus. Поэтому все-таки полезно иметь разные оттенки. Après, effectivement, on peut avoir des couleurs par mélange. Moi, je préfère avoir le mélange déjà tout fait en tube. Pourquoi? Parce que c'est plus rapide et puis on a toujours la même nuance. C'est un peu comme une recette de cuisine. On utilise toujours le même lait ou le même beurre. On sait qu'on va avoir toujours le même gâteau. Et là, c'est un peu la même chose avec
Конечно, можно действовать, да, в основном смешивая цвета, но Жан-Марк сам любит покупать все-таки как можно больше разных уже готовых, да, оттенков, потому что здесь немного ситуации как с кулинарным рецептом, когда вот у нас есть уже готовый рецепт, мы ему следуем, у нас всегда хороший и правильный тортик, да, или пирожные получится, а если уже придется самому как-то там фантазировать, да, менять, может что-то и не так получиться, поэтому все-таки надежнее сразу знать, что вот у нас есть такой оттенок зеленого, такой оттенок, и он будет таким на холсте, точно. Je donne un peu de vert au bas de la montagne pour Добавляем еще suggérer немножечко зеленого травяного, такого темного оттенка зеленого тоже, чтобы добавить нюансов цветовых там вдалеке. Там по всей поверхности горы вот, их добавляем. Voilà. Ok. On reviendra sur la montagne après, on fera quelques petits détails. On va s'attaquer maintenant à toute cette partie de mer. Потом еще вернемся к горе. Сейчас займемся верхней частью моря. Да, Donc вот je vais utiliser вдалеке. un bleu outre-mer. Тут нам понадобится ультрамарин. Синий, да, это тоже оттенок синего, но ультрамарин. Voilà. Donc le bleu outre-mer, c'est un bleu vraiment très très intense, c'est vraiment très Тоже très beau. очень интенсивный цвет синий, да, Effectivement, ça ультрамарин. ressemble pas forcément à la mer, mais après, quand on a l'ensemble, la peinture, c'est ça qui donne cette couleur, cette impression de chaleur, de contraste. В целом сам ультрамарин, конечно, не похож на цвет моря, но вот в сочетаниях, да, как будет выглядеть в результате, все равно он заиграет, да, с другими оттенками. Donc, je vais en rajouter un peu. Добавим еще. Euh, Вот. Donc là, pour faire la ligne d'horizon, Так, теперь, значит, нам сейчас надо будет осторожно заполнять, да, под линией горизонта море закрашивать. donc on prend toujours la peinture comme ça, Набираем ça вот fait un так petit вот. bourrelet. Вот так вот, да, на Là, задней части. là, c'est juste pour montrer, mais j'en Немного. prends plus d'habitude. Et donc, je vois la ligne d'horizon à travers ma peinture. Et Видно линию pour горизонта, assurer le нарисованную mouvement, je mets карандашом. toujours ma main et je... И чтобы осторожно, да, не выйти за границы, можно себе помогать рукой. И вот так вот вдоль линии мы осторожными мазками набрасываем линию, чтобы она вот у нас осталась такой ровной, да, чтобы краска не заходила туда, куда не нужно. Rajouter un peu. Добавляем, теперь уже так посмелее. Эта линия очерчена у нас. Alors comme je vous disais, après, s'il y a des petits détails là, la mer n'est pas forcément droite, c'est pas un problème puisque ça va être l'ensemble qui va donner une uniformité à la toile et les petits défauts, on les verra plus. И, как я уже сказала, тут уже не так важно, если будет какая-то маленькая неточность, это там где-то море неровное, что-то там где-то съехало, это не так важно, потому что в целом картина будет уже играть в самом конце, когда будет видно все ее части, и будет незаметны мелкие недостатки. Donc, pour l'instant, je Не mets du страшно. bleu. Добавляем смело наш оттенок синего, Je vais éclaircir un petit peu avec du blanc. чуть-чуть его осветляем, добавляем белого. Donc, on met sa couleur et après on va la travailler. Et donc là,
Au couteau, le mouvement suit toujours le mouvement de la nature. Là, la mer est horizontale, donc on va travailler horizontalement. Мгм. Всегда мы сначала как бы набрасываем, да, накладываем цвет на холст, а потом мы с ним работаем, то есть с текстурой уже работаем. И когда мы пишем мастихином, можно сказать, что мы всегда следуем за природой, то есть повторяем движения, которые есть в природе. Вода у нас горизонтально, да, идет, и поэтому, когда мы будем уже цвет отрабатывать текстурным, у нас тоже будут движения мастихином обязательно горизонтальные, то есть чтобы было видно вот горизонтальное движение краски, как оно наложено горизонтально. Когда уже добавляем оттенки, нюансы, вот всегда его, видите, Жан-Марк горизонтально держит. Donc je tiens le couteau comme ça. Вот так вот. Hein. On l'utilise parfois comme un stylo, mais c'est pour gratter quand on fait les champs de lavande. Mais souvent, on l'utilise comme ça, ou comme ça, comme ça. Il y a la façon dont on tient le couteau qui fait qu'on a le mouvement de la peinture. Его можно, конечно, мастихин можно по-разному держать, да, но чаще всего Жан-Марк сам его вот так вот держит, можно держать как ручку, это немножечко зависит от того, что нам нужно нарисовать, вот, например, чтобы, да, поля лаванды, да, вот выскребать вот это вот цветочки, его как раз надо как ручку держать, в некоторых случаях вот по-другому, немножечко техника меняется. Donc on alterne aussi des nuances dans la mer, foncé, clair. Добавляем к морю разные оттенки, C'est где-то pas темнее, toujours, где-то светлее, чтобы у нас было не однотонное совсем море, а, с разными нюансами. Je vais rajouter un petit peu de bleu. Так, добавляем еще ультрамарина. Le Prusse pour faire un bleu un peu plus foncé. Можно еще чуть-чуть добавить берлинской moins lumineux. лазури, чтобы еще темных оттенков на картину побольше добавить. Un petit peu la mer en faisant des petits mouvements toujours. Вместо того, Et чтобы on va mélanger un petit peu la couleur sur la toile. И заодно и цвета тоже таким образом смешиваются немножечко, прямо на холсте. La vague, et sur la vague, il y a de l'écume, et l'écume va passer, va la peindre sur la mer. Опять же, не страшно, что у нас краска заходит за линию, да, где вот у нас была волна, потому что мы потом сверху над волной еще будем рисовать пену. Пена, она будет все равно сверху, перекроет некоторую часть этого синего, так что не страшно. Je mets un bleu plus foncé à la base de cette partie de mer. И немножечко темнее вот здесь вот делаем оттенок синего, потому что там теневая сторона. Вот там вот темнее оттенок. Ok. Et donc là maintenant, je vais utiliser un blanc pur. Теперь будем использовать чистый белый. Je prends une toute petite partie. Совсем Et je чуть-чуть vais на ребро мастихина. mettre du blanc ici à la base de la montagne, comme si c'était des petites maisons, des petites villes. И проводим небольшую белую линию, да, вот так вот набрасываем внизу горы, как будто там вдалеке еще домики, да. Ou alors des Внизу falaises, горы. on imagine ce que l'on veut. Или, может быть, скалы, да, белые, то есть как кому представляется. Такая небольшая белая полоска. Ok.
Je vais quand même lisser un tout petit peu. Немножечко разглаживаем краску. Et je vais mettre quelques touches de blanc pur. Так, чисто белый добавляем сверху. Donc voilà pour la première étape, Так, très это у rapidement. нас первый этап прошел, да, все, что у нас вдалеке находится. Donc si vous avez des questions, on Есть ли peut какие-то вопросы на данном этапе? y répondre. Ну, ça va, très bien. Ok. Ok. Donc là, maintenant, on va faire la vague. Alors la vague, on va la peindre avec Ну un... что ж, переходим к волне. On peut obtenir cette couleur-là par mélange, mais on va utiliser un vert un bleu turquoise. Мгм. Вообще этот оттенок можно получить и благодаря смешиванию цветов, но мы уже будем использовать готовый вот бирюзовый оттенок для волны. Donc, je mélange mon bleu turquoise avec du И blanc. добавляем к бирюзовому белый. Ici, donc, il va y avoir une partie d'écume. Сверху у нас будет вот пена. La vague всё arrive белое. comme ça, elle fait un rouleau. Волна у нас движется вот так вот, да, делает вот такое вот движение. Ici, elle est déjà en Закручивается. train de descendre. А здесь она уже вот почти спадает вниз. Donc, ce qu'il faut, c'est suivre le mouvement de la vague. И здесь тоже нужно следовать за природой, за движением волны. Donc, То je есть plie mon вот такое verre. вот хоп, движение. On va faire ça tout du long. Et après, on va И вот ajouter по всей длине мы вот такие вот полукруглые движения, такие закорючки. Таким движением делаем, toujours comme накладываем ça. краску. Всегда вот таким вот движением. Et on va bien travailler la vague parce que c'est quand même le sujet principal de la toile. И наибольшее внимание и время потратим именно на волну, потому что она у нас в центре внимания, на первом плане, поэтому будем много оттенков разных добавлять, нюансов. Donc, Делаем темнее оттенок, побольше бирюзового. en haut, je mets une partie un peu plus foncée. Так, вот здесь вот потемнее сделаем ее. Donc, vous voyez, je suis le mouvement d'un vert un peu plus chaud, plus jaune. Мгм. Сейчас Donc- мы будем нижнюю часть волны закрашивать, и здесь у нас цвет станет зеленоватый, такой более теплый. Для этого нам понадобится кадмий желтый Donc, je vais светлый déjà mettre le vert, le bleu turquoise. и тот же самый наш бирюзовый. Avec du jaune de Naples. И также нам понадобится желтый неаполитанский. Более бежевый такой оттенок. Voilà. Et j'ajouterai un peu de jaune cadmium clair. И вот смешиваем желтый неаполитанский и бирюзовый сначала. Их вот так вот. И
чуть-чуть добавляем желтого кадмия, ну чуть-чуть, такой более Voilà. Donc зеленоватый j'ai fait mon оттенок. mélange Такой вот у нас примерно. bleu turquoise, Бирюзовый, jaune de Naples желтый неаполитанский et un tout petit peu de jaune и cadmium. чуть-чуть желтого кадмия. J'en ajouterai un petit peu plus après. Ну, потом еще побольше добавим. Такой чуть добавим. Et je fais le bas de la vague. И нижнюю часть волны мы сейчас делаем таким оттенком. On va la retravailler après. И мы будем, естественно, еще дальше все эти цвета дорабатывать, добавлять нюансы. Voilà, je nettoie mon couteau. Je prends un tout petit peu Так. de jaune. Берем чисто желтого немножечко, добавляем туда Je mets un peu de blanc. белого, смешиваем так. Такой светло-зеленый получается у нас какой-то оттеночек. И нюансы тоже добавляем. Oui, ceci. Du jaune aussi? Non. Voilà, donc là, voilà, j'obtiens un vert qui ressemble un peu au vert de l'herbe. Donc c'est le bleu turquoise avec le jaune de cadmium. И если смешать бирюзовый и желтый кадмий, то у нас получается оттенок, похожий на траву. В общем, такой травяной, светлый травяной оттеночек. Вот, и такие нюансы тоже добавляем в нашу волну. C'est pas bon. Voilà. Donc là maintenant je vais fondre un peu les couleurs sur la toile. Так, и сейчас немножечко прямо на холсте мы перемешаем цвета, которые у нас получились. Donc à chaque fois je vais partir du haut vers le bas. Je vais faire ça et je vais Каждый nettoyer, раз будем тем же самым движением, да, действовать. toujours nettoyer parce que Каждый si, раз вытираем мастихин. Вот одно движение сделали, вытираем. si vous partez de là vers le vert un peu plus chaud, plus foncé, et que vous repartez par là, vous allez déposer cette couleur-là en haut. Et c'est pas le but. Мгм. И поэтому важно именно вот такие однократные движения делать, да, каждый раз начиная сверху, потому что иначе, если вы будете еще и обратно вести мастихин, то вы примешаете вот этого темного нашего нижнего оттенка к светлому и сверху, и не получится. Поэтому каждый раз проводим и вытираем мастихин. Et donc moi, comme je suis droitier, je pars de ce côté-ci vers la droite. И мне, поскольку я правша, удобнее вот двигаться в таком вот направлении, да, слева направо. Si vous êtes gaucher, vous faites l'inverse. Если вы левша, то наоборот, будет удобнее. Alors, vraiment un geste vigoureux, spontané. Энергичный, спонтанный жест. Широкий, размашистый достаточно. Voilà. Bon. Là, je vais quand même continuer un petit peu là. Чуть-чуть вот тут еще продолжаем. Voilà. Donc on va s'arrêter là pour Так, la vague. остановимся пока. Je vais faire le bas de la vague, cette fois-ci avec le jaune de Naples et le bleu turquoise. И теперь вот нижнюю уже часть под волной вода. У нас она будет бирюзовая Ça, и j'ai с déjà. желтым неаполитанским смешанная. Voilà, donc j'ai un vert Ну, такой peu вот plus clair, зеленоватый оттенок, peu посветлее jaune. и более желтоватый тоже. et je vais peindre
je vais déposer cette peinture-là juste ici en bas. И просто пока накладываем вот так вот этот оттенок. Alors je préfère ajouter un petit peu ma peinture au fur et à mesure que de mettre un gros paquet de peinture et puis finalement me perdre ce qu'on a mis. Я всегда предпочитаю по чуть-чуть вот выдавливать краски, а не сразу положить кучу гору, и потом, кстати, половину выбросить. Donc là, pour suivre toujours le mouvement de la vague, donc qui descend comme ça, horizontalement, Ну, сначала мы, вот, у нас, получается, следовали за волной, да, вот такое движение, а теперь здесь уже горизонтальное движение, потому что вода уже спокойно, да, вдоль земли идет. alors déjà je mets un peu de peinture comme ça, et je vais faire la même chose que tout à l'heure, c'est-à-dire avec le papier, je vais essuyer mon couteau et je vais suivre la vague. И сейчас то же самое, что только что делали, повторим. То есть каждый раз будем вытирать мастихин и разглаживать краску. Вытираем и разглаживаем вот таким вот движением. Bien sûr, il faut quand même combler tout le blanc. Все-таки надо закрасить все белые пустоты, пространства, чтобы не оставалось белого. Quand on sait qu'il y a une autre partie qui va venir couvrir cette zone-là, il ne faut pas trop s'attarder sur les détails. Когда мы знаем, что дальше вот нижняя часть, да, у нас будет перекрыта другим цветом, то не обязательно вот прям четко соблюдать контуры и все детали. Все равно сверху у нас добавится еще цвет. Là, c'est le bas de l'écume, donc ça sera un peu à l'ombre. Donc Тут нижняя часть у нас je mets un vert под assez пеной, foncé. и поэтому немножечко ее делаем потемнее, потому что она в тени. Здесь тень от пены падает. Вот, и она у нас снизу темнее. Et voilà. Donc là, on a fait une partie de la vague. C'est loin d'être terminé, mais on a déjà un aperçu. Il faut prendre un peu de recul pour voir Ну, мы ce уже que ça сделали donne. часть волны, конечно, сейчас еще будем с ней дальше работать, но можно дойти и посмотреть, как что там у нас получается. Donc là, on va peindre toute l'écume. Сейчас нарисуем всю пену. Alors pour donner cette impression de mousse, c'est pas évident avec le couteau, donc on va mettre beaucoup de peinture et je vais Чтобы appliquer comme ça. правильно создать ощущение, да, вот такой вот воздушной, пушистой структуры, да, этой пены, нам придется очень много краски использовать. Ну и особые движения, конечно. Je mets mon blanc ici, И je vais en rajouter. добавляем белого, потому что много понадобится. Peut-être que j'en aurai besoin encore après. Oui, может быть, еще понадобится даже. Donc d'abord, on dépose des gros paquets de blanc. Je vais nettoyer un petit peu le bleu qui lui, va polluer la peinture. Так, сейчас чуть-чуть вот уберем синий, потому что остался на мастихине, надо осторожно. И вот так вот по многу просто сначала накладываем белый прямо вот густым слоем сверху. Donc on monte bien sur la mer, comme ça. Можно вот прямо сильно заходить на море, да, потому что пена, она разбрызгивается.
Pour l'instant, on met sa couleur et après, on la travaille. Mais il ne faut pas trop la travailler, il ne faudra pas trop la travailler après, puisque on risque de mélanger avec les couleurs du fond. Сначала всегда цвет накладываем, и потом уже начинаем с ними работать, да, добавлять нюансы. Но слишком тоже нельзя перебарщивать и сильно вот с цветами. Вот уже когда ближе к концу, да, у нас уже более густой слой, тоже слишком сильно не нужно его перемешивать с другими цветами, иначе потеряем мы нужный нам оттенок. Il ne faut pas hésiter à mettre de la peinture. Hein, donc, И совершенно d'où не l'intérêt d'acheter стесняться des gros использовать tubes. много белой краски. Белый сразу покупайте громадный тюбик. Et c'est ce que je disais lors d'une masterclass. Si vous avez la possibilité d'avoir une promotion où on ne sait jamais, de 2-3 tubes de cette taille-là, il ne faut pas hésiter, surtout si vous allez peindre après au couteau. Если вдруг увидите где-то скидки, там покупайте 2-3 тюбика с белой краской больше, обязательно берите сразу много, пригодится. Чем больше, тем лучше. Parce que quand on met peu de peinture, elle se mélange avec les couleurs du dessous. Если бы мы мало краски набирали, она бы смешивалась у нас с синим, а так мы очень много, да, берем густым слоем, она остается белой. Là, je vais peindre une partie de l'écume qui se trouve à l'ombre, donc je vais mettre un tout petit peu Сейчас я закрашу ту часть пены, которая у нас находится в тени, поэтому мы совсем чуть-чуть добавляем синего ультрамаринового. bleu d'outre-mer. Вот, чтобы чуть-чуть сделать таким более голубоватым наш белый, и он будет как бы в тени. Donc pour l'instant, je dépose la peinture et après, on va faire Сейчас накладываем еще только краску. Hop, encore du blanc. Еще белого нужно. Un peu de bleu ici. Добавим тут еще голубоватенького нашего белого. Et après, je vais taper tout doucement.
И затем вот такими вот движениями, слегка вот ударяющими, да, проходимся по всей поверхности. Bien entendu, peindre l'écume au couteau, c'est pas non plus une chose évidente, forcément. Естественно, не так уж просто пену создавать, да, с мастихином. Donc, à plat, je tape comme ça. Вот так вот плоско, да, вот тут уже всей поверхности мастихина вот такие движения совершаем, ударяющие. Toujours à plat. Все время плоской, да, всей задней поверхностью мастихина. Движение идет. Je vais tourner la toile, c'est plus simple pour moi. Так, теперь мне так удобнее будет. Я вот так вот разверну картину, чтобы продолжить. Je rajoute un peu de blanc, il n'y en a pas assez. Немножечко белого еще Voilà, il ne можно faut pas добавить, hésiter, если il faut pas hésiter à недостаточно. rajouter de la couleur si vous voyez que ça ne suffit pas. Можно легко лишний раз еще цвета добавить, это не страшно, лучше побольше. Voilà, donc, je vais prendre un peu de recul pour voir un peu ce que ça donne. Так, Éventuellement щас corriger. переверну обратно и отойду чуть-чуть, смотрю издалека, как что выглядит. Ok. Il y a aussi une petite astuce pour donner cette impression d'écume. Есть еще одна маленькая On peut уловка. utiliser cette technique-là et puis après, avec une vieille brosse à dents, vous la mettez dans la peinture que vous diluez avec un tout petit peu d'huile de lin et vous prenez les poils de la brosse à dents et comme ça, tout Mhm. doucement. Et ça va donner des Вот, petites значит, taches. есть, либо вот в такой технике мы делаем пену, есть, либо есть еще одна такая маленькая уловочка. Для этого нам понадобится зубная щетка. Мы берем и погружаем ее вот у нас в нужную, да, смесь краски белой. Можно в краску добавить немного льняного масла, чтобы она стала пожиже, вот на щетку. И вот так вот разбрызгивающими движениями создастся ощущение, да, брызг пены прямо на картину. Donc là, on va continuer un peu l'écume. Так, продолжаем с пеной. Продолжать, peut-être? Après. Donc là, on va continuer un petit peu l'écume, mais là, cette fois-ci, sous une forme différente, puisque elle va être sur la vague. Мгм. Теперь продолжим с пеной, но уже немножечко по-другому, потому что пена у нас та, которая прямо на волне, да, уже какие-то ее части. Voilà. Donc, même chose, Так, du blanc, белый, le bleu outre-mer, чуть-чуть ультрамарина, et on va faire l'écume qui est sur la vague, comme и ça. делаем вот небольшие части пены, которые, да, у нас прямо на волне. Donc très légèrement, vous tenez le couteau comme ça. Очень-очень так легким движением вот так вот держим мастихин, слегка прикасаемся. Ça a une importance de bien tenir le couteau, Важно здесь правильно держать мастихин, parce que justement, ça influe sur le mouvement. потому что очень зависит здесь от того, как мы
движемся, да, какое движение совершаем мы стихи, нам только краска ляжет. Donc là, forcément, c'est bleu puisque la lumière vient de cette partie-là. Donc toute cette partie-là est un peu à l'ombre de la vague, justement. И здесь у нас такой синеватый оттенок белого, потому что вся эта часть в тени, солнце отсюда вот идет, поэтому все темного, потемнее, синеватыми оттенками. Donc toujours on suit le mouvement de la vague, И да, avec повторяем l'écume qui движение descend. волны, как пена тоже, она вот по тому же самому направлению у нас по волне спускается. Voilà, là c'est un accident, mais on peut alterner avec du bleu un peu plus foncé. Можно где-то и просто потемнее синего добавить, ничего страшного. Разные оттенки. Voilà, je vais continuer avec du bleu là juste au bord. Тут чуть-чуть еще продолжаем с темно-синим. Donc comme je disais tout à l'heure, on suit le mouvement de la vague. И с тем же движением, что и сама волна у нас идет. Voilà. Et cette partie-là est un peu plus éclairée, donc on va faire avec de l'écume blanche. А вот эта вот уже часть, да, у нас снизу вода под волной, она все-таки лучше освещена, поэтому здесь у нас пена будет белая, Et horizontalement, comme ça. светлая. И горизонтальные уже Il y a движения. juste au bas de la vague où je vais mettre un peu d'écume bleue. Снизу под пеной все-таки еще немножечко синеватой пены, потому что там тень. On laisse apparaître un peu le vert de la plage en dessous. И обязательно белый так достаточно далекими друг от друга мазочками, чтобы было видно цвет наш зеленовато-желтый, да, под белым, потому что он проглядывает, пена сверху на воде, и видно песочек, да, как бы наш. Alors là, il y a quand même pas mal d'écume, donc il ne faut pas hésiter à en mettre. Тут у нас немало пены, да, поэтому можно и белого много добавить. Vous voyez, il faut vraiment le mouvement du couteau horizontal. И здесь Et именно toujours le важны tenir comme ça. горизонтальные движения, и всегда Ça его вот permet так de- вот держать. Это позволяет нам сделать более природным, да, таким естественным водом. То есть ее движение, как в природе. Et vous avez pu remarquer la quantité de blanc que j'ai utilisé et c'est pas fini. Вот, и вы уже видите, сколько у меня ушло белого, и еще не конец. D'où l'intérêt d'avoir quand même des gros tubes. Так что важно большие сразу тюбики белого покупать. Je remonte un petit peu sur la vague. Чуть-чуть, естественно, Вот, заходим на suivre le волну, mouvement. потому что, естественно, должны цвета перемешиваться друг с другом. Donc
comme je disais, avec la peinture au couteau, pour éviter de mélanger les peintures sur la toile, les superposer, il faut que la couche du dessous soit plus fine. Напоминаю, что чтобы вот так вот, да, получилось наложить цвет один на другой, всегда должно быть второй слой, который мы накладываем толще, много краски, густой слой, поэтому вот он не будет так сильно перемешиваться. Много белого. Parce que si on a travail, on finit par mélanger la couleur. On a une couleur plus claire forcément, puisque c'est du blanc, mais si c'était du rouge, ça donne une couleur foncée, un peu marron. Мгм, мгм. И если бы мы продолжили сейчас дальше их, ну вот, да, продолжать такие же движения, цвета бы смешались. Вот мы бы белый могли да, смешать с нашим зеленым, и получилось бы уже не то. Вот какой-то такой не тот оттенок. Осторожно. Donc là, je termine l'écume Так, заканчиваем с пеной. et je vais peindre la plage et après on mettra un peu d'écume sur la plage. Мгм. Сейчас мы нарисуем пляж и немножечко еще пены добавим на пляже. потом. Alors là, pour l'écume, je vais utiliser un ocre jaune. tout Так, ну simple. для пляжа нам охра желтая подойдет. Celui-ci est pas mal puisqu'il est foncé. Это хорошая охра, она достаточно темная. Je vais ajouter un tout petit В peu de нее blanc. добавим белого. Donc je vais d'abord faire un mélange assez foncé. Et ici, je vais mettre une toute petite bande plus claire pour donner l'impression que le sable est mouillé jusqu'ici et là, il est un peu plus sec. Мгм. И я сначала делаю достаточно темный цвет, ведь вся верхняя часть пляжа у нас будет темная, чтобы передать немножечко ощущение, что песок он мокрый, да, волна же она доходит, а вот снизу маленький кусочек, да, такой, он останется у нас более светлым, потому что там уже песок сухой. Мы сначала делаем потемнее цвет. Voilà, je viens au bord du verre, même si je laisse un peu de blanc, de toute façon, je vais mettre de l'écume. Hein. Вот, и я осторожно, конечно, но иногда бывает, что захожу, да, на тот же цвет моря, ничего страшного, а потом там как раз добавлю пены, и будет хорошо. Donc toujours, je descends du haut vers le bas, et après, И- je vais lisser horizontalement. Вот, все время, да, движение сверху вниз, вот такое вот по контуру, а потом разгладим горизонтальным движением краску. Encore du blanc. Еще белого. Ça met plein les mains. Donc là, le ocre plus clair. Охру делаем немного посветлее, вот для этой вот небольшой нижней части, да, треугольной. Разбавляем белым ее. Voilà. Et donc, j'essuie mon couteau. Так, Je reprends du хорошенько. papier, je consomme. Хорошенечко вытираем мастихин Et je vais lisser и horizontalement. разглаживаем вот так вот горизонтальными движениями цвет. Voilà, donc
là, j'arrête là pour la plage. Et Так, je vais цвет пляжа remettre готов. И теперь добавляем пену. de l'écume. Donc là, je vais faire un peu l'ombre de l'écume sur le sable. Мгм. И сейчас немножечко мы добавим тень от пены на песке. Donc je vais utiliser un peu de terre d'ombre, très peu, Для parce que этого нам c'est... немножечко понадобится умбры. Такой коричневатый, темный оттенок. Вот совсем Prendre en чуть-чуть на tube. кончик. Вот она умбра, ну, даже почти вон черный. que je vais mélanger à l'ocre. Подмешиваем умбру к охре. Ça fait une couleur foncée, Такой marron. очень темный коричневатый оттенок. Et donc toujours horizontalement. je И vais вот faire- такими движениями мы добавляем буквально точечки теневые. Donc là, on peut considérer que la plage est terminée. Ну, пляж у нас закончен. Je rajoute un peu d'écume pour que ça... Чуть-чуть Всё, un можно peu plus- добавить пены. Le plus difficile, c'est de savoir quand on arrête de peindre, c'est-à-dire quand on estime que la peinture est correcte. Et ça, c'est un peu difficile parce qu'on a tendance à vouloir aller un peu plus loin Мгм. dans la peinture. Et parfois, c'est quand on veut trop bien faire, on fait des catastrophes. Donc il faut se contenter de quelque chose de correct plutôt que d'avoir quelque chose de parfait et au final avoir des soucis de devoir gratter et recommencer. Ну, вот самое сложное всегда остановиться, да, когда уже картина заканчивается. Вот, надо всегда поймать такую идеальную золотую середину и не стремиться к идеальному, да, когда хорошая уже нам нравится более-менее картина, лучше остановиться, иначе может случиться непоправимое, да, и придется все потом стирать, соскребать с картины. Поэтому лучше стараться по максимуму вот уметь себя остановить в нужный момент. Donc je vais peindre très rapidement un voilier. И чуть-чуть добавляем маленький парусник вдалеке. Hop, je fais la base du voilier, Вот это вот. le reflet du voilier, Лодочка, его отражение в воде. et avec le bleu foncé, je vais faire l'ombre sur la mer du voilier. И темно-синим цветом его тень, которую он отбрасывает на воду. Парусник наш. Il faut prendre un peu plus. Ну, чуть-чуть побольше. On va faire une mouette, comme j'avais déjà И fait. добавим чайку в небе. Donc la mouette. Для чайки нам опять понадобится умбра. Чуть-чуть набираем на кончик мы стихийно краску. On va prendre un peu de blanc. Немножечко белого на крыло. Voilà, il ne faut pas en faire plus. Ну что ж, Et да, как après, il раз faut prendre un peu de recul, всегда лучше отойти, посмотреть издалека, где si хочется, vous voulez, там, может hop, быть, что-нибудь un peu plus добавить. comme tout à l'heure, comme pour la mer.
travaille un Чуть-чуть peu la... добавить можно пены на l'écume. море. Voilà, donc là c'est une peinture, un paysage marin très rapidement Вот. У нас получился такой représenté. морской пейзаж, очень быстрый, несложный. Et ensuite, quel que soit le style, ce que ça vous a... même si votre peinture est pas forcément bien pour vous, il faut toujours la signer. Il faut toujours signer sa peinture, ça c'est important. Parce qu'il faut être fier de ce qu'on a fait, que ce soit bien ou pas. Ou, après, ce genre de peinture, vous pouvez passer 4, 5 heures, 6 heures de plus. Alors là, elle sera superbe, mais si vous voulez aller rapidement, voilà un peu ce que ça peut donner. Очень важно всегда подписывать свою картину. Понравилось, не понравилось. Надо подписать, надо быть всегда готов, сделать его более детальным. Вообще тогда картина получится супер. Вот, но подписываем обязательно. Donc, je vous encourage à essayer pas forcément ce thème-là, mais faire d'autres peintures. Et vous allez voir qu'avec le couteau, il faut essayer de peindre du début jusqu'à la fin. C'est pas évident, c'est forcer un petit peu le naturel, puisque depuis que tout petit, on dessine avec des crayons, des stylos, et c'est pas un outil qu'on a appris à utiliser. Et Так что я вам действительно советую пробовать писать мастихином, создавать сюжеты такого типа, другие, да, и пробовать именно целиком и полностью написать мастихином, да, хотя вроде как с самого детства мы учимся совсем другому, да, с карандашами, с кистями, нам непривычно, но тем не менее можно научиться, и результат, в общем, может вас порадовать. Ну что, дорогие друзья, давайте поаплодируем маэстро. Очень красивая, очень живая работа получилась. И, Жан-Марк, спасибо вам большое. У нас есть несколько вопросов от наших зрителей онлайн. De ceux qui regardaient sur Internet. Они тоже под впечатлением Ils sont sous посмотрели всю l'impression, ils ont трансляцию, regardé и toutes les все, transmissions. Ouais. все готовы уже прям брать в руки мастихины, бежать, повторять. Tout le monde veut déjà commencer avec du couteau, Bah, de peindre. vous pouvez venir, je suis là. Приходите, я еще тут. В чем прелесть онлайн-трансляции для современного человека? В том, что вы можете находиться не в Санкт-Pетербурге, а, допустим, во Владивостоке, но у вас есть возможность посмотреть такого рода демонстрацию. Il y a du positif dans ce genre de choses comme la transmission en ligne, parce que ceux qui sont par exemple à Vladivostok, donc dans d'autres villes, ils peuvent quand même regarder et participer aussi. Ça, comme c'est l'avantage de la technologie actuelle. Это вот плюс наших современных технологий. Вопрос технический. Секунду. Question technique. Когда вы используете мастихин и пишете белилами, как все-таки это правильно делать, чтобы краски не перемешивались? Si on travaille avec le couteau et on met du blanc, donc comment on fait pour ne pas mélanger les couleurs? Voilà, justement, pour ne pas mélanger les couleurs, il faut toujours mettre une couche plus épaisse sur la couche du dessous. La couche du dessous doit être fine, et après on met une couche plus épaisse. Et si on veut mettre une couche encore au-dessus, elle sera encore plus épaisse. Когда мы всегда, когда любой даже цвет, не только белый, мы хотим наложить один на другой, нижний слой мы делаем очень-очень тоненьким, почти незаметным, а на него сверху очень густой верхний слой, и тогда краска не смешается. Соответственно, чтобы наоборот цвета смешать, мы нажимаем, да, с усилием на мастихин, и тогда у нас получается перелив. Et au contraire, si on veut mélanger, donc on fait des mouvements intenses, on prend de couleurs. Donc là, si on veut mélanger les couleurs, c'est l'inverse. La couche du dessous doit être plus épaisse et plus fine sur le dessus. Et quand on, comme là, la vague, ça fusionne et on arrive à avoir le mélange et à la fois les deux couleurs distinctes et le mélange des deux, selon la manière dont on travaille, la pression du couteau et toutes ces choses-là. Да, действительно, тогда надо наоборот действовать. Нижний слой густой, а верхний, наоборот, тоненький. И такие сильные активные движения, и все перемешается как нужно. Ну, отлично, будем пробовать. И Давай, второй Силя. вопрос от Deuxième наших question. участников онлайн. Какой ваш любимый размер, на котором вам наиболее интересно работать? Холста, да? Холста, да. Quelle est la taille de toile le plus commode, confortable pour vous? 40, 50 ou 50, 60.
40-50 сантиметров, 40-60 сантиметров, то есть какой-то Plus примерно. petit, c'est difficile parce Ouais. que les couteaux sont pas adaptés pour les toutes petites Когда tailles, mais on peut le холст faire. меньше, мастихином сложно писать, все-таки надо достаточно большой размер, вот, но можно попробовать разные варианты. Хорошо. Появились еще вопросы? Нет, отлично. Так, дорогие друзья, сейчас мы будем приступать с вами к самому интересному. Автограф стоит, je l'ai aussi. автограф Сзади. стоит с обратной стороны. Там даже дата стоит. Да. Je vais aussi dire une chose, c'est que là, même si le sujet est simple, c'est technique. Si on veut essayer la peinture au couteau, par exemple, si on prend celle-ci, qu'on a faite pendant la masterclass ce week-end, elle paraît plus compliquée parce qu'il y a plus d'éléments. Et pourtant, techniquement, elle est plus simple que celle-ci. Мгм. Donc c'est vraiment, c'est pas le sujet qu'on choisit, c'est la technique qu'on utilise. Il y a plus de couleurs, mais c'est plus facile. Я хотела добавить, что сюжет, который у нас сегодня был, он вроде кажется намного проще, да, чем тот же самый домик с полями, да, меньше деталей. Тем не менее, технически волну написать намного сложнее, чем домик, да, и здесь вот интересно именно то, как, какие движения, как мы это делаем. Ну что, как вы думаете, кто у нас выиграет картину? Кто? Oui. Et je vais la signer. Alors chez moi, j'attends que la peinture soit sèche pour la signer avec un pinceau très fin et à la peinture à l'huile. Ici, on n'a pas le temps d'attendre 2 ou 3 semaines, donc je vais la signer Я сейчас avec un подпишу crayon. картину. Ça va gratter un peu la peinture. il y Обычно aura- дома я жду 2-3 недели, пока она высохнет, и кистью подписываю черным цветом, но здесь мы не будем ждать, и я поэтому подпишу карандашом, прямо вот так вот по-сырому. Voilà. Je vais le faire après à plat. Ouais. Oui, On va la mettre ailleurs. De toute façon, j'ai besoin de la place pour signer. oui aussi. On va pousser les tubes après. Pousser les tubes. Ah, alors, on va faire tirer la petite fille. Non? Comment? Non, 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 non. Non, c'est la petite fille qui va tirer. Хорошо. Счастливой рукой будет... Как тебя зовут? Вот, счастливой рукой у нас будет Милана. Сейчас последний желающий. Волшебная коробочка. О-ля-ля. Все мечтаем о море, о волнах. Визуализируем. Сейчас мы последнего желающего ждем. Вы вот туда наедете, да? Вымешиваем. Ну давай, Милан, выходи к нам. О-ля-ля. Ольга Печникова. C'est qui? C'est qui? Ah, ok. Активный участник. Давайте. Ah, c'est qui, Olga? Поздравляем. Да, мы не знаем, кого поздравлять. C'est vous, Olga? Yeah, ok. Félicitations. Поздравляем. Как хотели. Ну, отлично. А теперь давайте фотографироваться с маэстро. Фотографируемся. Давайте. Да, давайте все вместе, а потом каждого. Здорово. На вас смотрят онлайн телезрители. Картину доставайте. Ah, Закрыли. ouais. Автограф подавитесь на картине. Обязательно. Так, давайте теперь сделаем фотографии по очереди, кто желает снимать. I will sign. I write my name. I write the day, my name, and my sign. Okay. Села.
Можно, пока все фотографируют. Кто первый? Кто первый? Я тоже куда-нибудь сейчас денусь в бок. Следующий. Это все будет первый? Да. Проберусь. И картина, чтобы было видно. On va mettre les mains comme ça. Ok. Спасибо. Кто-нибудь еще будет фотографироваться? Жан-Марк. Yeah, come on. Hello. У меня висит там уже фотография около стола. Thank you. Happy to see you again. Спасибо. Thank you. Спасибо. Hey, come on. Чтобы картину видно было, можно? Есть? Спасибо. Спасибо. Hey, Elena. Все можно отключить, да? Мерси. Спасибо. Ну что, у нас есть чай, кофе, если хотите. А еще у нас есть магнитики, вы можете их приобрести и получить автограф. Да. Et toujours pour parler d'achat, toujours pour parler de technique, j'ai tout fait avec un seul couteau, celui-ci. Всегда Жан-Марк работает конкретно вот этим пластикином, вот это его любимый. Juste celui-ci, Конкретно этот. bien fait d'acheter. Так что хорошо бы его прикупить. Donc j'ai fait tout avec celui-ci, mais j'utilise ces deux-là. Ходите, смотрите. Je ne sais pas si elle parle anglais, mais qu'est-ce qu'on fait là? Non. Parlez. Il faut qu'elle attende 2 à 3 semaines dans un endroit pour qu'elle sèche. Parce que là, pour l'instant, elle est humide et... Oui. Почему я должна сказать вам? Я должна сказать, вы знаете, что это нужно 2-3 Ouais. А вы Ouais. вот там. Ici. Да. Нет, или вы тут просите? Я думаю, что там. Ah, it's Не difficult. понимаю, не знаю как. А, вот здесь. С ней завершу трансляцию. Дорогие друзья онлайн, мы рады, что вы были с нами, что вы к нам присоединились. К сожалению, наша трансляция подходит к концу. Завтра мы с Жан-Марком уезжаем в Москву. Если вдруг кто-то из вас есть в Москве, вы можете еще в эти выходные посетить наши мастер-классы живые. Так что приезжайте, присоединяйтесь. Спасибо. Ah oui. Voilà. Можно, ну как не, ну лучше даже здесь, вот чтобы А, я окей. все видела. Повешено видное место. Как-то все это найти, там,